Ну, собственно говоря, получше стало, как ваше. Получше стало давно по сравнению с чем? Получше Шуткин. стало, получше стало после э, активных действий президента вашей прекрасной страны. А, -а, -а. так он еще что? Только неделя прошла. Еще. Ну и уже получше стало. А что стало? Ну, во-первых, мы э -э Теперь не ощущаем угрозы от их э, сил ПВО. Во-вторых, разведывательная информация позволяет нам действовать более активно. Ну, в общем, как бы стало значительно да. получше. Ага. Понятно. Понятно. За это спасибо большое вашему народу. Моему народу. На народу. Ну вы же США, Но... у меня написано, что вы с США. Не, я с США, а я просто не знаю, когда мы все за него голосовали Чего ожидать. Поэтому было 50 на 50. А, то есть вы не хотели этого? Не хотели? Нашего успеха, я так понимаю, да? Вашего успеха? Не, вашего успеха только вы хотите. Как это другие могут хотеть вашего успеха? Ну как, ну что, ну перестаньте, не, не, не правда же это. Вот смотрите, Вторая мировая война. Альянс вполне хотел успеха Советского Союза в войне с гитлеровской Германией. Ну, ну про, ну, про ну, гитлеровская, но ну, вы же это, вы же воюете с Украиной, гитлер тут при чем? Вы гитлеровцы? Мы? А, да, Что-то мне непонятно ну, ваша позиция. Ну, то есть вы помогаете гитлеровцам? Не поня... Ну хорошо. Не, мы это... Ну да, Трамп помогает гитлеровцам, да. А, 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 а вы, очевидно, голосовали за какого-то другого кандидата, да? Не, я за, я за Трампа голосовал. Нет. А, то есть вы осознаете, что вы сделали выбор, который помогает гитлеровцам? А, да, и, и не только я. А я думал, что вы все-таки за нас. Не, ну а как я могу вас, если вы мне дом разбомбили, mm -hmm. где я раньше жил? А, а, как? а где вы раньше жили? <свят> я в Харькове раньше жил, я из Харькова сам. Серьезно? Тогда, да. я, тогда я вынужден... А что вас так удивляет? Ну да просто я вынужден вам признаться, что я немножко ввожу вас в заблуждение. Я тоже из Харькова. Да? Да. Что-что? Да. Не понял. Еще раз, скажите вопрос ваш. Центральная улица Харькова. Вы знаете, если бы даже я жил в Белгороде, я бы всегда знал, что это Сумская. Перестаньте. Это не, ну я тоже проверяю. Это очень простой вопрос. Спросите что-нибудь посложнее. Это даже коцапы знают. Ну, как бы не все, не все. Маяковский а... об этом писал. Да ну. не, ну. Маяковский об этом Маяков... писал. Ну, перестань. Ну, не все считали, я ж, я, я ж поэтому. А вы тролляете этих вот? Вообще, как бы я ходил по россиянам, но, знаете, я вот сейчас скажу и говорю американцам большое спасибо от лица, ну, как бы, России. Ну, может, стыдно кому-то. Нет, кому я, может, скажу, кому я, стыдно скажу так, я вам скажу, я вам скажу так. Нет, я вам скажу так, тут в шоке все, что случилось и как это случилось. И Неправда ваша. Большинство людей... Вот это верю. Правда. Вот это правда. правда. Но не все. Это... Выходцы... Не, из... не, не все, я ж не говорю, что Выходцы все. из России радуются. Не, ну, пони, ну слушайте, как, чему, как, как, как бы им не, порадоваться? Конечно, они будут радоваться. Ну, я тоже с ними а очень вот. интересно беседую когда они начинают радоваться. Ну, как бы, я, я им так говорю, что, ребят, вы знаете, это все может быть временно. Завтра моча в голову ступит, стукнет другая, и как бы, и все изменится до да, наоборот. Поэтому, ну, вы как вы же, сказал, вы же Харкевьян, вы разумеется. Что... Баль... Вы пропадаете. Что-что? Пропад... Я говорю, вы же Харкевьян, вы же разумеете, что у нас на сейчас 1 мая. Ну да, я, я все розумію. Всі все розуміють, ну що да, робити? Ну так, робити нема що. Але робити треба, робити треба. Тоді що ну мені да. сказати вам? Ну я вас закликаю просто до одного. Якщо у вас є якісь друзі, які зараз тримають в руках зброю, то беріть і допомагайте їм. Якщо ми вже зробили помилку, давайте її виправляти. Ми теж зробили багато помилок. Я ну я не кажу, що ну, народ України краще за народ Сполучених Штатів. Ні, це не так. Всі роблять, это... Всі роблять помилки. Все, делают ошибки, И главное, понимать, что это помилка, и начать ее выправлять, пока еще не поздно. Вот и делайте, делайте. Я не знаю, как вас зовут, я знаю, что вы мой земляк. Я с Салтівки. И сейчас я на Салтівке. Я, у меня, у меня, я, я, я с центра, но у меня дедушка на Салтовке жил. Ну, я, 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 в курсе. Метро студенческое, если вам что-то скажут. Студенческое, он на, на этой, на Блин, а, следующая. По... Героев труда он нажал. На героев. Заразу она нескоренных маю название. Как как? Нескоренных. Ну салты. Ой, изменили. Улица маю название нескоренных, а станция метро, ой, я же понял, сейчас маю название. Э, ну Салтев, а, то, что, салты? А я даже не знал. Что а улица героев, до... героев. Я уехал давно. Улица героев. Щось роз'єдналося. Щось схоже роз'єдналося. Ну, поїхали далі. Ну, то так. Do I look? Ну і справа в тому, що, е що український народ, що народ Росії здатен сприймати свої помилки, їх виправляти. Навіть е, такою величезною ціною, але здатен. На відміну від народу сусідів паскудних наших. Тому я знов-таки друзі вас закликаю, як багато разів вже це робив е, допомагати за реквізитами війська. Ви їх бачите в описі цього відео. Ви бачите їх на екрані своєму, а напис, шалений напис «Ступа відьмаків ЗСУ. Это допомога війську. Ну, і якщо забажаєте, не зай вам буде підтримати канал на підтримку праці. Працюємо далі.